Нах досердження вашої набрання праці, у служенні нашого народу, нашій державі, нашій церкві. Нехай не ви не ординами, на сині орди нами. Спасибо вас, благодать Боже, яка буде вас допомогти керувати і допомагати. допомагати на ставився служіння на на волі. За значний внесок у розбудову України і благодійну діяльність нагороджується Кроленко Юрій Якович. знаком ордена святий Петро Солунський 4 ступеня. Очень рад, что Великий праздник. Смогу получить благословение от архимандрита Владимира. Наверное, это нам поможет выстоять в достаточно сложной политической ситуации. Нам, строителям, как никому другому, нужна стабильность экономическая и политическая в обществе. Есть надежда что здравые, разумные люди сумеют отстоять свои позиции, и в нашей стране будет мир, покой. Мы будем делать великое благо для людей, строить для них дома. За заслуги перед Украинской Православной Церковью награждается Романовский Александр Георгиевич медалью Свята Пасха. горжусь тем, что мой скромный вклад оценен церковью, оценен теми людьми, которые прежде всего олицетворяют духовность нашего великого народа Украины. И считаю своим долгом говорить о том, что духовность – это величайшее достояние любого народа. Это то основное, что должно являться основой для деятельности любого руководителя, любого творческого работника, любого простого человека, ибо духовность и, конечно же, религия, это позволяет любому народу, любой стране добиваться признания в мире, добиваться создания тех условий, в которых страна может развиваться, а народ может процветать. За значный внесок розбудову Украины и благодейную деятельность нагороджуется култышев Сергей Александрович, знаком ордена святой Дмитро Солонский четвертого ступеня. Долгие годы работы по обеспечению различных отраслей промышленности инструментом, оборудованием и внедрением прогрессивных технологий мы добились больших успехов и завоевали доброе имя надежного партнера, как на Украине, так и за ее пределами. Сегодняшний э, столь светлый праздничный день э, мы, получая столь высокую награду, считаем ее как вознаграждение за наш усердный и долгий труд. Хочется в этот э, день поздравить всех с праздником, пожелать всем больших целей и больших достижений. За заслуги перед Украинской Православной Церковью и благодейную деятельность нагороджуется Захаренко Михаил Иванович. Знаком ордена за патриотизм другого ступеня. То ми пишаємось, перш за все своїм підприємством, яке добре розвивається, є флагманом своєї промисловості, є кращим в Люботині і, можна сказати, десятку кращих підприємств на Слобожанщині Харківщині. Я дуже вдячний митрополиту Володимиру за таку високу відзнаку мене і перш за все. Я відношу цю е, відзнаку на користь мого підприємства. За заслуги перед українською православною церквою Яровий Володимир Миколаєвич нагороджується відзнакою Почесний Хрест. Институт государственный, численности 500 человек, занимается проектизмом электрических сетей и систем по всей Украине. Выполняет проекты полностью, начиная от изысканий и заканчивая проекта сметной документации. Работ очень много, институт востребован. Порядка 30 миллионов проектных работ в год делается объема. Заработная плата выше 2000. Кадры молодые идут. востребованность я считаю, еще полное. И с каждым днем, буквально с каждым днем увеличится количество заказов. В предукраинской православной церкви Остапенко Валерий Леонидович награждается под честную вид знакой Я приехал в Киев для того, чтобы получить награду. Считаю, что она заслуженная, потому как последние годы мы оказываем значительную помощь и пожертвования на строительство церквей, храмов по всей Украине. Цей прекрасний день, день святого князя Володимира. Дозвольте від імені всіх присутніх привітати блаженнішого митрополита Володимира. І е, я хочу сказати, що цей день я привіз, щоб вручити блаженнішому золоту медаль. Золоту медаль присвячену незалежності України. От. І е, дозвольте, щоб зараз е, вона... ваши обыски э, была вручена вложение.